Дворение детства. Поэт Иван Захарович Суриков рассказывает Дарья Александровна. Вот моя деревня, вот мой дом родной, вот качусь я в санках по горе крутой, вот свернули санки и она бы хлоп, кубарем качусь я под гору сугроб, и друзья мальчишки стоя надо мной весело хохочут над моей бедой. Все лицо и руки залепил мне снег. Мне все гроби горе, а, а ребятам смех. Но меж тем уж село солнышко давно, Поднялась в юго на небе темно. Весь ты перезявш, руки не согнешь, И домой тихонько нехотя бредешь. Ветхую шубенку скинешь с плеч долой, Заберешься на к бабушке седой, И сидишь ни слова, тихо все кругом только слышишь, воет в юго за окном. В уголке согнувшись, лапти дед плетет. Матушка за прялкой молча ли он придет. И Освещает огонек свеца. вечер Зимний вечер длится Длится без конца И начну у бабки Сказку я просить И начнет мне бабка сказку говорить Как Иван Царевич Птицу жар поймал Как ему невесту серый волк достал Слушаю я сказку Сердце так и мрет А в трубе сердито ветер злой поет Я прижмусь к старушке э, Тихо речь журчит, и глаза мне крепко, сладкий сон смежит, И во сне мне снятся чудные края, И Иван-Царевич это буду я. Вот передо мною чудный сад светет, В том саду большое дерево растет, Золотая клетка на сучке висит, В этой клетке птица, точно жар горит, Прыгает в той клетке, весело поет, ярким чудным светом сад весь обдает. Вот я к ней подкрался и за клетку хватит. и хотела из сада с птицей убежать. Но не тут ты было, поднялся шум звон, набежала стража сад со всех сторон. Руки мне скрутили и ведут меня, и от страха, и дрожа от страха просыпаюсь я. Уж в избу в окошко солнышко свет, свет, Глядит пред иконой, бабка молится, стоит. Весело текли в детские года, вас не омочали горе и беда. Все. Спасибо. Спасибо. Молодец.